я сегодня хочу поздравить самого важного, самого любимого человека на земле для себя. Это моя старшая сестра Линусенька. Я написала даже речь, потому что боюсь сбиться. Вот, написала все от чистого сердца. Леночка, прежде всего, это для тебя. Посмотри, пожалуйста, до конца. Я благодарна тебе очень за много. Ты, конечно, засмущаешься это слушать, но я хочу всему миру рассказать, какая ты у меня мудрая, добрая, отзывчивая, любящая сестра. Ты не раз меня поддерживала в самые трудные времена и тяжелое время. И в самое тяжелое время, прежде всего, в детстве ты помогла меня растить. Я всегда знала, где меня накормят, выслушают, уложат спать. Я особенно помню тот свитер с Барби, который ты мне подарила на последние деньги на мое десятилетие. Это были не единственные подарки. Я хочу сказать тебе от чистого сердца спасибо, что поддерживаешь меня во всем. Даже когда начала вести канал, самая большая поддержка исходила, исходит всегда от тебя. Спасибо тебе большое. Я тебя безмерно уважаю, ценю, люблю. Я не представляю своей жизни без тебя. Ты мне не просто сестра. Ты моя подруга, с которой я могу поделиться и рассказать все свои горести, ненастья. Вот. И мне нравится с тобой разговаривать, шутить, юморить. Я написала для тебя стихотворение. Послушай, пожалуйста. У меня есть старшая сестра. И зовут ее Елена. Для меня она прекрасней всех, и сильнее, и мудрее. На ее судьбу выпало немало. В 90-е лихие на руках осталась дочь и я, ее младшая сестра. Накормить, одеть, обуть – сложная задача. Руки вниз не опустить. Но моя сестра смогла. Вырастила дочку, помогла и мне с лихвой. Тяжело слова найти, выразить к тебе любовь. Помни, рядом я всегда с тобой. Вдруг устанешь или взгрустнешь, позови. И тут как тут твоя младшая сестра. Линусечка, если тебе будет грустно или одиноко, пожалуйста, посмотри это поздравление, а лучше позвони мне. Позови меня, и я всегда-всегда к тебе примчусь. Я тебя очень-очень сильно люблю. С днем рождения, моя сладкая. Живи долго-долго. Пока. Я хочу тебя поздравить с днем рождения, моя милая любимая сестра. Хороша ты так, что просто загляденье. Я тебе желаю счастья. Корешанто, мы твои товарищенто. Ой-е! Обниманто, поздравлянто с днито твоего рожденто. Ой-е! Жить сто лет, то сыто пьяно, миллионо на кармано. Ой-е! Здоровенто, быть всегда то на проблему наплеванно. Ой-е! Здоровенто, быть всегда то на проблему наплеванно. Ой-е! Днем рождения поздравляем! И простых вещей желаем. Жить кайфово, офигенно, нереально, несравненно, потрясающе, прекрасно, сказочно, роскошно, классно.
вкусно, пряно, ярко, страстно, упоительно, потрясно, с обожанием, вдохновением я желаю день рождения!